В соцсети стартовало голосование за название для нового бассейна в Сосногорске. Из 9 предложенных вариантов на этот момент лидируют «Олимпик», «Аюва» и «Бриз». Напомним, к работам строители приступили в начале прошлого года. И за это время объект уже не раз становился объектом пристального внимания главы Коми. Более того, в ноябре прошлого года в эфире нашего канала он заявил, что следит за ситуацией из своего рабочего кабинета. Этот объект, как любой другой объект, на моем личном контроле. И, конечно, все те проблемы, которые возникают вместе со мной, все принимаемые решения, так сказать, реализуются теми, кому я их поручаю. Веб-камеры установлены. Многие строители и не догадываются, что ведется такая визуальная контрольная работа. И мы знаем каждую секунду, что происходит на объекте. И вот на днях в здании уже подано тепло. Моя коллега Елена Двожик на месте также следит за ситуацией. В будущем спортивном объекте уже смонтирована электросистема, водопровод, вентиляция и канализация. Один из важных технологических этапов – подключение объекта к теплу, поскольку без отопления большинство внутренних работ проводить нельзя. 27 декабря в бассейне началась подача теплоносителя. Запуск проходил в 4 этапа и полностью завершился 13 января. Потому что в зимний период и полностью все здание запустить холодное, это могло быть чревато для самой системы отопления, где-то могло прихватить ее во время запуска, потому что все материалы, трубы, все это холодное, и пускаешь воду, она идет по диаметру трубы 15, и, соответственно, если где-то что-то, какой-то нюанс, она остановилась, в течение часа может замерзнуть. Из-за этого пускали поэтапно, чтобы постепенно прогревалось помещение и чтобы полностью все это запустить. Учитывая, что здание несколько недель до подачи тепла не отапливалось, кое-где появилась изморозь. В процессе запуска тепла образовался конденсат на перекрытиях, а лишняя вода оказалась на полу. У нас на перекрытиях несъемная опалубка из профнастила. И, соответственно, когда тепло запустили, и на этом профнастиле образовались капельки воды, конденсат, так сказать, точка росы, и стало выпадание этой воды на бетонное покрытие этажа. Сейчас уже вода уходит, и сейчас будет сухо, занимаемся отделкой. У нас из-за этого, пока мы не запустили тепло, мы не могли даже продолжать работы по монтажу гипсокартона, так как нужна была температура не менее плюс 10. И вот мы постепенно запустили. Сейчас вы чувствуете, что в помещении у нас температура где-то примерно плюс 20-18. После запуска тепла рабочие приступили к внутренней отделке будущего бассейна. Работы начались с технологических помещений под чашей и на 3-м этаже, где будет монтироваться специальное оборудование для циркуляции и очистки воды. Также работы производим по электрике, вентиляции, соответственно, по пожарной сигнализации прокидываем. Эти работы ведутся параллельно с работами по устройству всех внутренних перегородок. Затем приступаем вокруг чаши заливается стяжка и устройство теплых полов. Эти работы и заканчиваются. И после этого только приступаем непосредственно к отделочным работам чаши бассейна. Чтобы не повредить покрытие, так как покрытие у нас мембранное, то есть все работы по устройству бассейна мы должны завершить вот эти грязные работы до чистовых именно отделочных работ. Ну и потом уже переходим непосредственно в помещение душевые, холл, все грязные работы мы завершим, то есть и уже будем идти на выход к помещению, чтобы делать уже все чистые работы. Отметим, что в состав бассейна входит ванна 25 на 8,5 метров с 4 дорожками и трибунами, тренажерный зал, медицинский кабинет и набор административно-бытовых помещений.